А знаете ли вы, что где-то под песками Египта может скрываться сооружение, которое древние считали более величественным, чем сами пирамиды? Огромный каменный дворец, тысячи залов, крытые переходы, колонны из белого известняка, сияющего на солнце, крыша из цельных плит весом в сотни тонн и коридоры, в которых можно бродить неделями, так и не найдя выхода. Античные путешественники теряли дар речи. Геродот писал, что все великие дела греков вместе взятые не сравнятся с этим сооружением. Лабиринт превзошел даже пирамиды. Трудно представить постройку, которая могла затмить самые известные символы Египта. Но если он действительно существовал, почему мы больше не видим его следов? Это история о великом лабиринте Египта, самом загадочном сооружении древности. Античные авторы утверждали, что именно он вдохновил греков на легенду о лабиринте Минотавра. Плиний Старший писал, что критский лабиринт был всего лишь 100-й частью египетского. То, что греки придумали как миф, египтяне построили в камне. Египтяне не просто возводили храмы, они создавали символы космоса. И если лабиринт действительно существовал, он мог быть не дворцом, а моделью мироздания, местом, где человек проходил путь через тьму к свету. Значит, реальная постройка была грандиознее любого мифа, но где ее искать? Античные историки оставили нам подсказки. Они писали, что рядом с лабиринтом находится большое озеро, называемое Моэрис. Сегодня это Фаюмское озеро Беркет-Карун. Упоминали они и пирамиду у края лабиринта, и действительно, в этом оазисе возвышается пирамида фараона Аменихмета III. Неподалеку стоял город Крокодилополь, центр культа священных крокодилов. Все ориентиры сходятся в одной точке – Фаюмский оазис у пирамиды в районе под названием Хавара. После слов античных авторов тишина длиной в тысячелетия. Когда сюда пришли греки, а затем римляне, место уже было практически пустыней. Многие колонны и залы разобрали, а поверх руин выросло новое поселение. Люди жили, хоронили мертвых, не зная, что под их домами спит древний каменный лабиринт. Но в 19 веке нашелся человек, который решил проверить миф на прочность. 1888 год. Египет. Один из самых точных и упрямых археологов своего времени, Уильям Флиндерс Питри, едет поездом из Александрии. Официально он направляется в Хавару, чтобы измерить пирамиду фараона Аменихмета III. Но у него внутри горит другая страсть – отыскать легендарный лабиринт. Фаюм встречает его ветром и жаром. Пирамида стоит как обугленный череп. Вся облицовка сорвана временем. Тесные проходы, духота, стены из красного кварцита уходят в темноту. Питри буквально ползет по узкому проходу пирамиды на четвереньках, держа свечу и блокнот, записывая размеры, как будто можно измерить само время. И вдруг камера. В ее центре гигантский саркофаг из цельного камня. Гладкий, холодный, идеально отполированный. Но он пуст. Ни мумий, ни надписей, только тишина. Снаружи его снова ослепляет солнце, и Питри приступает к поискам следов лабиринта. Под слоями песка он действительно находит огромные плиты белого известняка, уложенные с математической точностью. Так родилась официальная версия. Лабиринт утрачен, остался только фундамент. Но мало кто из историков упоминает, что задолго до Питри здесь уже побывали другие исследователи и пришли к совершенно иным выводам. В 1705 году французский путешественник Поль Лукас по поручению Людовика XIV посещает Египет. Его рассказ о лабиринте уникален. Он был последним, кто видел уцелевшим один из 12 гигантских храмов этого древнего комплекса, и даже зарисовал его. Он писал, что весь комплекс состоял из 3 уровней – нижнего подземного, среднего, где находились залы, и верхнего, ныне разрушенного. По его словам, перед ним лежала лишь малая часть прежнего сооружения, едва четверть колоссальной площади, тянувшейся более чем на километр. Дальше начинались подземные проходы. Лукас спустился более чем в 150 подземных помещений, ползком пробираясь через завалы с факелами и веревкой, прямо как Тесей в Критском лабиринте. А спустя 3 десятилетия, в 1738 году, тем же развалинам прибыл и английский путешественник, епископ Ричард Покок. Он уточнил план местности и записал, что местные бедуины называли эти руины дворцом Каруна. Так кто же этот загадочный Карун? По легенде, много веков назад в Египте жил человек по имени Карун. Богач, чьи сокровища невозможно было сосчитать. Ключи от них носили десятки слуг, а золото, говорили, ослепляло даже на солнце. Но вместе с богатством пришла и гордыня. Карун возомнил себя равным фараону и пророку.
И тогда земля дрогнула, песок развергся под дворцами, поглотив и самого Каруна, и несметные сокровища. Но вернемся в 18 век, туда, где над этими руинами вознесся факел Ричарда Покока. Что же он увидел? Крыша последнего зала к тому моменту уже обрушилась, и все, что можно было различить, выглядело как нижний ярус огромного святилища под открытым небом. Под поверхностью тянулись следы ходов и ниш, ведущих в скрытые камеры. Он сам спустился в одно из таких углублений и описал узкий проход, ведущий к нескольким залам, где на стенах сохранились барельефы людей с головами крокодилов. В глубине он увидел и квадратный колодец, уходящий еще ниже, но он уже не рискнул туда спускаться. Но самое любопытное, что этим лабиринтом, судя по всему, был одержим и еще один великий человек. Египет, 1798 год. Наполеон лично ведет армию через пески к пирамидам. Его поход превращается в завоевание древней страны. Он вступает в Каир как победитель, но уносит из Египта не золото, а вопрос. По его приказу создают Институт Египта, первый научный корпус, которому поручено изучить страну фараонов и разгадать ее тайны. Пока Наполеон еще в Египте, одна из инженерных групп получает приказ выдвинуться в Фаюм, туда, где по Геродоту стоял Великий лабиринт, и изучить его. Их отчет, опубликованный в 1809 году, сейчас практически забыт, но там содержится поистине сенсационная информация. Тогда еще не существовало канала Бахр-Вахби, и вся местность лежала сухой и открытой. Французские инженеры описывали спуски, уходящие в толщу камня, фрагменты стен, тщательно пригнанных блоков, следы коридоров, ведущих вглубь под песок. Они писали о гладких поверхностях, обработанных с такой точностью, что казалось, будто здесь работали инструменты почти машинной работы. Для них это был не фундамент, а вход в гигантскую подземную систему, о чем они и написали в своем отчете. И эта версия не кажется такой уж невероятной, ведь в ту же эпоху и сфинкс был почти полностью засыпан. И именно французские инженеры и художники Наполеона стали первыми, кто сделал его детальные зарисовки и измерения, открыв миру древний облик статуи, погребенной в песках. И вот наше время, новый поворот и новая сенсация. Фаюм, 2008 год. Высокий мужчина с растрепанными волосами и загорелым лицом стоит на краю песчаного плато. Его взгляд сосредоточен и почти одержим. Это Луи де Кардье, бельгийский художник, исследователь, вложивший все свои средства в мечту — найти утраченный лабиринт. Но это не частная экспедиция, он согласовал с египетскими властями детальное сканирование местности с помощью георадара, и вскоре под их эгидой началась официальная работа Матаха Expedition, в которой участвовали ученые из Национального института астрономии и геофизики Египта. В нескольких десятках метров от него египетские геофизики устанавливают приборы, но он не имеет права вмешиваться, лишь наблюдает. Но в каждом движении он читает судьбу своей мечты. На экранах появляются первые линии. В верхнем слое земли следы подземных римских построек, как, собственно, и определил археолог Питри. Под ними ровная каменная платформа, которую он считал основанием разрушенного лабиринта. Но сканы показали, под ней еще глубже сеть массивных стен и камер. Луи первым рассказал о находке публично на конференции в Гентском университете. Информация утекла в СМИ, газеты вышли с громкими заголовками, и именно это, внимание, все разрушило. Египетские власти испугались шума. Иностранный художник, не археолог, заявил об открытии, которое может стать и политической проблемой. Дело в том, что исследование показало один очень неприятный факт. Подземный комплекс уходит под канал Бахр-Вахби, который снабжает водой весь Фаюм. Любые раскопки потребовали бы перекрытия канала. Через неделю проект свернут, материалы засекречены, а де Кардье внесен в черный список и просто выслан из Египта. Он искал древний лабиринт, а нашел современный, сплетенный из страха, власти и тишины. Но несмотря на изгнание, его идеи не исчезли. Спустя годы они обрели второе дыхание. В 2015 году британская компания Merlin Burrows провела спутниковое сканирование Хавары. Такие исследования не требуют разрешения, съемка ведется из космоса, а обработка в лабораториях за тысячи километров от Египта. На этих снимках инженеры Тим Экерс и Эндрю Баркер увидели четкую структуру с несколькими уровнями под землей и зафиксировали гигантское центральное помещение с объектом из необычного материала, возможно, металлического.
А в 2023 году независимый инженер и аналитик Марк Карлотта провел собственный анализ спутниковых данных высокого разрешения. Его снимки показали те же геометрические контуры в основании пирамиды, а также протяженный коридор, ведущий к широким камерам под северо-западной частью площадки, именно там, где Геродот описывал вход в лабиринт. Каждое новое исследование не повторяло предыдущее, а дополняло его. И сегодня совокупные данные разных лет сходятся в одном. Под Хаварой действительно существует гигантская подземная структура. Но чем же был этот загадочный лабиринт? Вероятнее всего, это был грандиозный административно-ритуальный комплекс, сердце древнего Фаюма, где находились залы для приемов, архивы провинций Номов, храмы богов, и, судя по всему, там же был и храм бога-крокодила Собека. Представьте, а где-то в глубине запечатанные хранилища знаний и технологий, переданных, как верили египтяне, богами-предками. Геродот видел лишь верхние залы, но даже он признавал, под землей есть своды, куда не пускают простых смертных. Там покоятся цари и чудеса, превышающие все, что я когда-либо видел, писал он. А что же археологическое сообщество? Они молчат. Аргументы, как всегда, одни и те же. Мол, авторитетный Питри 100 лет назад ничего не нашел на Земле, значит и искать не надо. Спутниковые исследования — это вообще новая технология, непонятно, можно ли ей доверять. Что уж говорить о рассказах старых путешественников вроде Покока или Пола Лукаса. Как оказывается, проще ничего не делать. Но мы с вами можем сделать хоть что-то. Например, поделиться этим видео. Ведь чем больше людей узнают об этой невероятной истории, тем выше шанс, что однажды что-то действительно поменяется.